Всем привет! Будем делать распаковку лодки нашей. Первый раз. Это нам подарок из Гая. Передали подписчики. Сейчас. Я еще ни разу не открывал. Сейчас посмотрим. Что-то там будет. Это вот. Серьезно лодка. Мощно. Як вони її сюди заплили. Є. Сейчас надуем, посмотрим, что тут за лодка. Ох, тут это способны. Ладно, бумага нам не надо. Отнесем машину, вложим насос. Насос. Мешок нам тоже не надо. Что нам понадобится? Жилет и весла. Сейчас я машину отгоню назад на парковку и приду. Сейчас попробуем накачать. Еще ни разу не качали. А что получится, сейчас подвижу. Ну, качается, як і всі лодки. Да? Тебе помочь? У нас рыба сходила. Клюнула рыба там. Вытянула одну фору. Продолжаем качать. Good morning. Yeah. Yeah. Так. Вторую сторону качаем. Good morning. Hey, good morning. How are you? Good.
не пластикова. Раз і готово. Тут ще дно накачу. Або, наверное, дно первым. Ну ладно. Як-то накачу. How light this thing is. I know, I wish my seat was cleaner, like mine was way better. And that's the only thing that I'm like afraid of because my shoulder, where mine glides, yours doesn't. Halfway through, can I try your standing one? Actually, you probably shouldn't stop doing that. We both know you have the balance that you have. Put foam there, guard the roof rack. Make sure it stays on the ladder. Пока накачай. I know. I remember you're trying to act like it. I'm like, Тут еще сиденье надо качать. Потом крепление под удочки есть. Туда же крепить. Хотя нет. Так, если ты там плывешь. Крепление бьем в удочок, это хорошо. Может и выскочить. What? Непонятно, что это за. Что это? Ага. Тут еще и манометр был. Разломал. Это сколько давление пока. Показывает. Фига, к манометру. Но мы этим пользоваться пока не будем. Это мы схиваем. Дно, наверное, сейчас включаем. I have my sunglasses. I have my hat.
Так. И сиденье осталось накачать. Так, сиденье осталось накачать. Yeah, Is the blue or black cattle better? the blue one's new. Or the black one's new. I never used it yet. The black one has like more surface area. I feel like it could be better. On my shoulder. О. Why did he? Не то вытянули. Oh, did you be buying beer? Full of Okay, cool. Somebody gonna drive the car up? want to? Oh, cocky there. Да, ты. Это подтяг. Чтобы можно было сидеть. Это для разного хлама. Ну что, мать, иди сюда. Да, вот это хорошая чуба. Мощно. Тут и весла такие нормальные, можно наши ставить. Так, я сейчас. Опустите, я хоть чуть-чуть так гляну примерно. Да-да-да. Смотрю, я вот тоже себе что-то такое. Хорошая. Как каяк, она небольшая, да? Да, ну для двух человек. Ну, правда, для таких, более худеньких. Такие, как я, то, наверное, один. Да, вы маленький. Да, да. Маленький. Если лёда положить. Хоть так, и хоть так. Классная, классная. Это удочку, да, вот сюда можно? Да, вот сюда, сюда и сюда. А Представляешь? это, видать, весла сюда, что-то Да. такое ставится и вообще классная. В комплекте весел не продаете. А вот это замочки, вот это что? А там же баллоны внутри, надувные. А это просто сверху как это. Да, потому что ж без него она разойдется, разовьется. И сколько отдали? Вообще на $300 стоит. Новая. Я чуть-чуть бэушную взял за 100 с чем-то. Ну да, и купили. Блин, классно вот так взял, накачал, поплыл. Да? Ну а что?
Нормально. Сейчас вот. Вот это все шло уже с этим вот, сидушечки вот эти Да, вот. да, да, вот так вот у нас комплект. Без насоса только и без весла. Классно. Но если обязательно что-то Не, такое хорошая нужно, вещь, хорошая. В машину кинул. Только забыл вот это поставить. Його треба було, поки не закачувати. Давай, ты пока так поплаваешь. Без нього. А це вроді вже за ті самі. Ти спрашував мене, не в місті. Что на месте? Так, сейчас. Сейчас даже первое испытание проводим. Вот сюда седаешь, жилетку одеваешь, на всякий случай, и отплываешь до той удочки. Там дальше я буду посмотреть. Мы под, если что, мы из домов. У нас есть из нашей лодки, если сюда где-то что-то подъедет, какие-то, но у нас там под дырки, у нас не подъедет. Это для удочек скорее. Тут, ты поняла? Ты можешь две удочки. Дивись. Дві удочку ти ставиш, як на блесну, ти поняла? І поплила. Пливеш і дивишся, тільки пацак надо. Зараз вони відпливуть, я тебе посажу, запихну. Ось сюди я тобі так от ровно спинку зробив. Так підожди ти для риби. Кинеш під ноги. Так. Тряпочка така. Так что, вот такие, друзья, у нас новая каноэ. Вот, сейчас будем прогонять эти красавеев. Там есть ручка спереди? А ну бери. Потихонечку. Просто, мам, дивись. Вот туда левее поплыви, поплавай, привыкни чуть-чуть. Поплыла наша лодка первый раз в деле. Плыть и вот лес Да, так и- кверху. Да, я понимаю. Плыви сюда. Или веслом вот так подцепить немножко. А вот сейчас полез. Учись. Мать, вона тебе даже в воду не потонула. Чата от твого весу. Бачиш, де льотка? Пливи сюди, я тобі дам удочку. І тобі треба оплыть аж гораздо далі туди. Ну, які є? Можеш ладити. А вона тягне. Дивись.
от опливи на ту сторону, аж туди. Диви. Отак, тут водили там і пускати. І по прямой дивишся. Тільки я забув тобі поставити. Ну ти зараз будеш близько будеш матуватися, треба так збоку. Давай я тобі ставлю сюди. Ти достанеш її потім? Только надо заплыть за ту сторону, чтобы она отцепилась. Аж за ту. Не отцепится, значит одержим, да и все, ничего не получится. Сильно. А пливи, дивись, щоб вот так стояла лёдка, а потом разматывай и пливи на глубину дальше. А ми тут будемо вже далі рибачити. Так. Так. Вона так до сих пор Блогер или для себя? для себе. А щоб було пам'ять, зимою сюди подивитися, так і все. Повспоминать. Да. Интересно, вот так вот по телевизору иногда просто кто-то приедет, друзья, или что, даже через интернет ты можешь в себе дома в Украине подивитися, де хочеш. Так у вас канал YouTube, на YouTube куда-то? Да. выкладываете? А как канал называется? Viva Lifestyle. Viva Lifestyle. Да, просто Viva на быстрее. Там уже много видео есть, да? И что, ловили что-то есть, да? Форель в основном, форель, карп, щука. И вот заплывай на ту сторону подальше, отпускай и заплывай. Озера уже все здесь объездили? Да. Все уже, И все. в Ли, и везде. Везде. Тепер от мечтаю такую, именно вот такую лодку купить. С мотором. Да, за полный час. А ее, наверное, вот это регистрировать тоже надо. Да. Мамчик, дальше отпливи туди і на себе будеш тягнути. А ви давно тут? 9 лет. Ну, мы больше, 15. Вы откуда? Киргизия. А мы с Украины, с Харькова. Ну, походу там крепко зацепилось, наверное. Там родичи остались? Да? Да. А сюда не хотят? Кто хочет, кто не хочет, кто как. Сейчас я вот слышал, вроде как возможность есть, да? Ну да, на 2 года можно приехать. Потому что у нас это, я механиком работаю. И много ребят с Украины у нас водить, вот тоже, говорит, на 2 года, кто, ну, вот, водителями работает. Ну да. Говорит, понравится, может, кто-то и один уже парень и женился даже, по-моему, в Чикаго где-то себе жену нашел. О. Отлично. Ну да, как всегда, в воду. Да, наверное, нет. Да не, она к берегу сама идет. Да? Я думаю, если Ну да, взяла- есть. Ну, хорошая, да? Не, маленькая. Маленькая. Маленькая, ну ничего, пойдет. Ну, что-то как это, как ферминская, как будто запустили недавно, да? Ну да.
Она, видать, решила, что нет. Еще не время, да? Решила, что нет. Не хочу я. Давай, как всегда. Крови все. Ну все уже, все уже. Все. Да нет, хорошая. Да хорошая, я так забляпала, не люблю. Ну что, отцепилась? О! Смотрите, вы были правы, да? Да. Все, плыви сюда. Все-таки не зря наши были усилия. Не зря. Правы. И в этом помогла нам лодка. Когда удочку держим, вы как чувствовали, да, что что-то сидит? Ну, конечно, я чувствую, что оно тянет, тянет на глубину. А назад клыне сразу. Я отпускаю, туда вытягиваю, а назад клыне. Если просто зачепилось, то Смотрите, и лодка как пригодилась, да? Вот. вот лодка, да. Благодаря лодке А так бы просто дернули, оторвали. и всё. все, да. Не, ну а без лодки что ты сделаешь? Ты ничего не делаешь, только отрывать. Да, трудно, мне сегодня удалась рыба. И одна, и та чуть не ушла. Не зря пословица есть. Без труда не выловишь и рыбку из Ну пруда. Это точно. Что там, как оно было дело? Как зачепилось? Сейчас посмотрим. Не, а в дембре там ты зачепилась? А не видно, де вони зацепилися. То не форель, то бас прыгает. Да, я бачила. Давай, весло, мені, это сюда подтяну. Все. За камінь не описано. Да, я сюда. Держи, держи. Не прорвать. Давай. Надо рыбу забрать. Буду гонять, конечно. А, і я буду вонять, глянь, не посмотрю. Ну, извини. Вот ты нам и дала рыба. І переділа мені під блісну. Хорошо, зацепилась. Ну да. Хоч і з краєшку, ну хорошо. А там як було, не видно було, як Не зачеп? видно, вона там. Ну да. Вона спочатку таке тягнулася, як з корягою. Ну, главное, в одну сторону и шла, а в другую нет. Но благодаря лодке успех. Правда, обляпался я тоже весь в крови. И штаны, и курточка, и футболка сразу, все. Ну хорошо, интересно плавать, но я думаю, что Спину можно подтянуть, давай подтяну. ты больше знаешь. Да я не чувствую, что так знаю, як несу. Что цеплять? Что, рыбку прицепить? Прицепи. Только шурши, вытягиваешь аккуратно, чтобы крючки. Вот этот крючок сразу пробьешь. И я даже это сделал. Наверное, повтисну, мені щось сладко вже. Веслом работать. Плохо, що з цієї цієї. Ты можешь отмотать метров 10, вставить туда и плыть. Я могу тебе сюда вставить, чтобы тебе поближе было. Оце хорошо. А воно тебе це? Да. Ай. Ты плывешь?
повише було. Опустила і метрів на 20 пливеш, і вона ж ложиш ззаді. Под ноги вперед. Все, і пливеш я потихоньку, тільки на глибину сильно не пливеш. Я просто веслом я пішов. Поверни її туди, крути. Да. Воно крутиться, мальчик. Це вгору вниз. А так, ну приподними все і перестав і все. А якщо я так? Як ти будеш робити? Ні, ну щоб відпустити. Ну так став і відпливи чуть-чуть, раз, швидко відпливеш і далі запишу. Up, поплыла. Наша мамка. Надо бал. Вот такого вот красавца. Басика. Это бас, да? Да. Ух, какой классный. Только надо сейчас узнать, как его еще отцепить. Там что-то гоняет. На, держи. У мене плоскогубці є, так тобі? Да. В отій жовтій сумочці. Та вон там в мене є теж. Оці плоскогубці обикновені, так, і ті, що в тебе десь ти дома стали. Он прям хороший, да? Да, неплохой. А мясо вкусное у него? Я не знаю, я его толком ще особо і не їм. Но його треба поміряти, чи він ще по розміру підходить. А какого, сколько можно? Та я точно сам не знаю, зараз треба подивитися, буде в інтернеті позвонити, узнати. Положи. Тебе є ці мірять? Поймали баса на таку кракозябру. Вот такой вот. Так, давай удочку на місце. Там він один стояв. Да. Да. Так, все, поплыть попробовал. Він точно закритий. Надо на всю разделать.
чи осторожно. Да, там туда. Пора спускаються. Йдемо плавати. О, клев пошел все-таки, да? Ну хорошо. Надо будет потом по прямой перекинуть. Ось як ми з цієї сторони. Ну мы что, поймали? Наче? Наче? Да. Я не туда так. Это я очкую. Где? Это командовать здорово легко. Нормально. Не, надо привыкнуть, я ж где-то не плавал. А так, дорогие друзья, даже я плаваю. Такие впечатления, я могу перекинуться назад. Ні, вона навіть до полоски не потонула. Надо. Оттолкнуть тебе? Да не, надо вот эту спинку. Ну да. Спина заболит. Так уже на них. Не, надо. Ну, вот это вперед. Дивись не впусти. Ти льошку дивись. Удочку. Надо заплавать. Все, запутав? Удочка. Что? Та що? Запутався там десь. Подтяни. А зараз підтягну, як глибоко там.
телефон упал. Там видно, что снимать? Як там? Забув, яке слово подобрати. Прошло успішно. Іспитання пройшли успішно. Лодка супер. Чути на моєму телефоні? Так что всем советую. Пока. Надо уметь плавать. Надо подтянуть эту штуку. Вона держала равнину. Как-то так. Поймали еще один. Последний. Hi.
пока.